Всем привет, ребята, с вами Трофик, и сегодня я покажу, как построить вот такой вот отличный механический камин. Работает он по такому принципу. Мы нажимаем на рычаг, у нас загорается камин. Мы еще раз нажимаем, и он потухает. Сразу говорю, этот механизм придумал не я, но я его усовершенствовал. Я просто лазил в контенте, в ютубе, вообще просто смотрел видео с механизмами и вдруг наткнулся на такой вот фиг. Но у этого чувачка был очень стрёмный этот камин, поэтому я его усовершенствовал. Что ж, приступим к его постройке, возьмем все, что нужно. Так, все. Сразу выкапываем такую-то ямку, для ней делаем арку, потом ставим туда 2 поршня, адский камень, на адский камень 2 раздатчика, потом берем 2 жиги, суем их в наш камин, потом ставим здесь рычаг. И здесь блок. С помощью шифта проводим по раздатчикам редстоун и ставим красный факел. Что ж, проверим его работу. Нажимаем, загорается. Нажимаем, потухает. Еще раз нажимаем, он опять загорается. И опять нажимаем, все потухает. И что ж, с вами был Трофик. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте положительные комментарии. Обещаем, скоро видео будут лучше. Пока что подписывайтесь. Что ж, всем спасибо за просмотр. С вами был Трофик. Всем пока.